Арт-группа Virtu Style производит камины в стиле хай-тек. Представляем вам две топовые модели каминов. Это Fletcher и Osprey. Это камин Fletcher стандартной комплектации. А что это значит? Камин покрыт черной огнеупорной краской, нижнее основание без мрамора. Что можно в нем изменить? Добавить мрамор, удлинить нижнюю часть, выбрать другой цвет, а также Fletcher может быть центральным камином. Например, как Osprey. Подвесной центральный камин по желанию заказчика доступен в пристенном варианте. Osprey еще и вращается. Если вы сидите на диване или кресле, мы рекомендуем вам быть в метре от камина для комфортного восприятия огня. Вы можете развернуть камин в любую удобную для вас сторону. Заходите на наш сайт и посмотрите полную линейку каминов Virtu. Вас ждет много интересного.